Смачна та корисна їжа – два важливих аспекти харчування у дитячих дошкільних закладах. В першу чергу вони залежать від фінансування потім від кухаря, але неабияку роль відіграє обладнання, на якому готують у дитсадках. Воно має відповідати нормам безпеки, бути зручним та легким в експлуатації. Та що не менш важливо, енергозберігаючим. У дитячому садку номер 16 нещодавно на заміну старій газовій пічці прийшла нова, саме з такими, як треба характеристиками та ще й з духовою шафою. Посприяло вирішенню цього питання міський голова Олена Жадько та депутати Марганецької міської ради. потреба Смотрите, касательно садика номер 16, обратилась ко мне Бородкина Елизавета Ивановна, директор ДДО и директор садика Людмила Ивановна о том, что есть существующая проблема по газовой плите в детском садике номер 16. Плита газовая, 70 с 74 года введена в эксплуатацию. Но согласно новых требований с 2001 года в садиках и школах запрещена эксплуатация газовых печей. Это единственная плита, которая была во всех все детских садах. Идут электроплиты, а у нас была газовая плита. И обратились с обращением к мэру города Жатько ленини Анатольевне и обратились к швецу Андрею Сергеевичу с обращением «Помогите! Помогите!», потому что мы не знали, что делать. Потому что садик должны были в апреле потом закрыть. Дали нам на это все один месяц. И если бы мы что-то не предприняли, садик бы просто-напросто закрыли. И 230 детей остались бы неудел. Куда-то их надо было определить. Ну, каково же наше было удивление, когда мы это письмо написали буквально за несколько дней до сессии. И... На, на сессии мы даже не надеялись, что этот вопрос будет рассматриваться на сессии, но он рассмотрелся, этот вопрос, и был положительно принят. Вы знаете, это было очень удивительно, и было очень приятно, и насколько это... Ну, все сотрудники были очень довольны. Данным вопросом он не был вынесен на комиссии, на бюджетную комиссию. Депутаты поддержали данный вопрос, вопрос плюс руководство города. Были выделены средства в размере 40 тысяч гривен на приобретение электрической плиты и духового шкафа. Плюс работы сюда шли по демонтажу старой плиты, плюс кабельная продукция все-таки необходима была для установки плиты. Но сегодня мы видим, что плита... В эксплуатации, грубо говоря, она еще себя проявит, мы посмотрим, будем смотреть за ее состоянием, но директор, садика и персонал на сегодняшний день довольны. Плита очень хорошая, повара довольны, работает в отличном режиме, так как нас устраивает, и в экономном режиме работает, экономит электроэнергию даже нам. Очень электроплитой довольны. Духовой шкаф начали испробовать. То печет очень хорошо. Но будем дальше испробовать, посмотрим, как там будет дальше. Но пока большое спасибо и мэру города, и всем депутатам, которые приняли это решение, проголосовали положительно. Большое спасибо.